деды по-настоящему воевали, взялись они за Путина, взялись они за его незаконную банду нацистов и наркоманов, севших в Кремле. Но вот э, в Сибири, в том числе в Забайкалье, тоже растет партизанское движение, оно крепнет изо дня в день, и партизаны, знаете, начинают уже такие серийные вылазки, которые серьезным образом тревожат незаконную путинскую банду. Да, так вот, что я имею в виду. Еще 2 числа я вам рассказывал о том, что в городе Шахтерске, если я не ошибаюсь, в его название, по-моему, таки да, не ошибаюсь, это Забайкалье. Местные партизаны, подпольщики, антифашисты спустили э, с рельс несколько вагонов товарняка, груженного путинским углем. Ну, правильно, правильно делают люди. В принципе, они прекрасно знают, что народ живет в нищете, что народ там на забайкале, значит, нечем обогреть дома.